И вот теперь мы туда уже привозим немцев всех, да, показываем, потому что они участвовали вот этот дом, участвовал у всех программах, какие только можно. И мы им помогали. Поэтому вот для тех, кто только создает ОСББ, вот вам живой пример, некоторые знают, некоторые с других районов приехали, действительно программы работают. Чтобы не боялись создавать ОСББ, мы вас не бросим. Игорь Николаевич, у нас уже эксперт. Я говорю, главное, что решилась именно задача, а вышел даже. Не так. То само собой. Утепление, там, не это само собой. Просто она потянула за собой следующее. Назарий Костроли, Кошин, добавить. Его. Добрый день, дорогие друзья. Ну, вот я в добавку к Николаевичу хотел бы добавить, то есть, да, спасибо Игорю Николаевичу, Сергею, Анжелике. Они реально оказывают практическую помощь, подсказывают людям, то есть мы вместе ходим с ними на встречи. Но я думаю, что вам как будущему руководителю стоит учесть такую ситуацию. Многие сталкиваются потом с бюрократической машиной оформления документов. То есть люди понимают, как это делать, но приходя на правду 40, или правда 40, 42 да, то есть вот как было это единое регистрационное окно для упрощения процедуры оформления. но когда вы поднимаешься на каждый этаж, просто понимаешь, что у тебя есть нереальное. То есть сейчас многие люди просят, ну, помогите нам с регистрационной службой. То есть они уже многие документы готовы, но они упираются. Сначала в сессию райсовета. То есть нужно подгадывать, когда это будет. Потом регистрационные службы. Этот процесс затягивается То есть нужно как бы для службы все-таки эти... Ну, да, то упрощение. И, то, скажу, скажу, в принципе, в общем-то, мы уже раз регистрационной службой вопрос решили. По большому счету у То есть да, договорились, скажем так. То есть изначально, когда я приходил по новому законодательству Дементьева 8, то есть они просто сами не знали, и поэтому предпочитали незнание, как сразу, а вас тут не там за пять Да, там уже практически дорешло. Да, кстати, и Назарию хотел сказать спасибо, и, наверное, все наши АНДшники тоже скажут спасибо, потому что он сам лично оформлял наши мини-проекты. То есть включился в это дело, мы с ним поговорили, объяснили, что и он сам лично оформлением занимался нашими мини проектом то есть у нас все шли АНДРН в мини-проекты, все в одном, так сказать, э, оформлении. Сейчас есть сейчас... вопрос в другом месте, кстати, неожиданно. Mm -hmm. С электросетями. Ну, опять... не да. да. э, да, да. Я бы хотела повторить Назарию в том в смысле, что с регистрационной службой все таки в каком смысле она начнёт разобраться? Через регистрационную службу делаются рейдерские захваты. Вот ту проблему, которую мы сейчас видим. К сожалению, там есть регистратор, который на полулегальных основах регистрирует новое СБВ там, где оно уже есть. Вот это действительно было бы, вот, если возможно, как наказ избирателя. Вот, вам... Разберемся со всеми. Да, вот с этими вопросами. Еще хотелось бы похвастаться перед всеми, что наша организация хорошо работала в плане развития ОСН, поэтому нас взяли в правление Всеукраинской ассоциации содействие органам самоорганизации населения. Теперь мы можем на в пространстве всей Украины и получать информацию, и знакомиться с опытом, и внедрять его здесь. Ну хорошо, уважаемые... А еще друзья. я хотел добавить, что мы вышли на мировой уровень, и теперь у нас все, есть... Все, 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 все. А Уважаемые это... друзья, я понял. сейчас дозвольте перейти к приятному моменту. Вручение наград Днепропетровского областного совета. Награды вручают Анжелика, ты украл у меня мои слова. мои слова. Починаю... Розпочинаємо церемонію нагородження і е, попросимо ще і Олександра щоб шановного долучитися до цієї Так? Да? Ну, розпорядження у Розпорядження голови Дніпропетровської обласної ради за активну участь у розвитку територіальних громад, вирішення питань місцевого значення, високий професіоналізм та з нагоди і Дня заснування громадської організації «Наш дім» почесною відзнакою голови Дніпропетровської обласної ради нагороджується. Іванченко Сергій Іванович. Шановні присутні, почесною грамотою Дніпропетровської обласної ради активный участник, сегодня відсутня. мы попросимо, чтобы Сергей Иванович с правлінням її долучив. Бондаренко Валентина Ильевна, активный член, заснованной организации. Она уже старенькая бабушка, но она была когда, она и сейчас еще активная, мы все ее любим, но она действительно уже не может передвигаться, так сказать, самостоятельно, поэтому

Анна Васильевна, голова же ПК стужного стопа. Давайте она понятно. Голова же ПК 380 Антина Вікторівна, голова паміння обслуговуючи кооперативу ШБК No391. <плес> ну, говорили об експерти. Люди Миколаєвичу, подаємо. Олега Николаевич, еще у нас преподавательская займатися, заниматься, мы на практику к нему будем вадить управитель. Щепанюк Неля Иванівна, голова променяння ЖПК 1997. Дорогие друзья, на этом официальная часть нашей встречи завершается. Для продолжения праздника, праздничной программы, программы приглашаем вас всех пройти во внутренний двор областного совета и дальше мы вас проведем в нужном направлении. А, извините секундочку, секундочку. Можно я, с вашего позволения, отпрошусь от произвольной программы? У меня встреча на Петровке коллектива Петров. У меня все-таки выборы через три дня. Так что я, я за всей повагой всех витаю. Поехал встречаться с Петром. Можно? Большое спасибо. Мы сильно, сильно прошу. Спасибо.